Так, зараз розборку, обережно розберу, покажу, що всередині. Цього самого рідкісного в світі радіометру універсального. У нього регулюється напруга від 400 до 1400 вольт, постійної напруги на виході. Тобто можна підключати лічильник гейгера Мюллера, майже всі існуючі на планеті в цьому діапазоні там СБТ 10А, МСТ-17 і так далі. І всі ФЕУ можна підключати в розгорні помножувачі. Кристали міняти повністю універсальний прилад. Дуже круті ці штуки, як в сейфі. Де, От, їх тут так, крутите, Ось. Дороги, І воно ще крутить. Це, е -це, собаки слышать по за. Показує, скільки кругів залишив, От, ви ти зробили. Ні такого. З двох діапазонів. И вот, разборку. разбор. мы будем идти э, мы и, э, э, Нижний блок мы я снял, чтобы не заважал. И, э, мы не нашли по компасу, потому что э, меня э, учили вот эти вот мысли, почему нас... Прям так четко на периметре, вот, в ухе, там, нас заметили. Я отключал телефон. вернее, я на секундочку достал телефон, смотрел, какие есть ориентиры, э -э, подстраивал компас, и мы шли по компасу. И уже в конце там оставалось, не знаю, там, километр до границы, мы уже увидели следы таких же, как и мы. Мы просто так. уже по следам шли. За щелом, получается перпендикулярно у нас дорога это ну, не дружит а, а, хребет, хребет не ходят, там на вообще следов нету ну паралистики там не ходят мы люди которые шутили типа, хотели, типа а там паралистики за ручку типа и стоят и ждут пока мы там выйдем типа а вообще никого нет там только следы параллельно таких же самых, как и мы. Ну, быстро, вы, еще типа, а, смотри, у нас 10 метров и граница. Он такой, давай сейчас передохну, потом, ну, не с со здоровьем, конечно. Давай сейчас передохнем, и сейчас все идем. Постояли, стояли, вправо, влево, никого нет. Побежали, побежали.